Знаете, в чем мы здесь сегодня собрались? Будем менять задние амортизаторы на машине Opel Astra H. 2008 год. Двигатель, короче, забыл, он не важен. Почему я решил заменить задние амортизаторы? Начался какой-то непонятный стук сзади, глухой, отдающий салон. Снизу посмотрели, стучать там просто ни к чему. Поэтому я и решу на задние стойки или амортизаторы, как их называют правильно. Для этого нам нужно сейчас ставить наручник. Сейчас снимем, значит, колеса под балку. Под балку положим что-нибудь. И будем откручивать амортизаторы. Так, одно колесо сняли. Опускаем. Сняли второе колесо. Все, домкрат опускаем, чтобы балка легла. Чтобы балка легла на запаску с досочкой, которую я подложил. Так, вот, собственно, сам амортизатор. Нам нужно, значит, открутить вот этот болт и вот этот. Ключ, который сейчас посмотрим, подберем. Так, значит, ключ, так. Звездочка, головку, звездочку на 20. Если у кого-то болты не поддаются, прикипели, то забрызгайте ВДХ. У меня как бы они все подались. И вообще у меня подозрение, что этот амортизатор стоит новый. Так что есть вариант, что я просто ошибся. Сейчас снимем, проверим на работоспособность его. Тогда уже будет известно. Так, вот, значит, сняли один амортизатор. Такой стоял ТРВ. Я хотел такие купить. У них что-то ценник 2600 за 2. За один. То есть мне 5200 бы вышло. Смотрим на работоспособность. Все. Вначале был в первом провал. Как бы подуша-то, ну, не настолько, чтобы, мне кажется, стучал. Есть провал.
Сейчас снимем второй, посмотрим второй. Ну, воздух ходит. Такое ощущение, когда их установили, амортизаторы их перед установкой не прокачали. Вот он, пропуск. Пустой ход. Вот это, возможно, могла стучать. Будем ставить, значит, торовские. Это вроде как немецкая фирма. И ценник у меня их обошелся, это мне посоветовал сам консультант в магазине в Абакане, День 19. Как бы первый раз у них заказываю. Посмотрим по отзывам, говорят консультанты, фигню не советуют там. Ну, посмотрим. Я отдал, получается, за 2600, каждый по 1300. Сладкая цена. Так, ну, теперь начнем их прокачивать, чтобы не было как с теми амортизаторами. Что мы для этого делаем? Разжимаем. Так, теперь мы его не спеша плавненько сжимаем. Так, ждем 3 секунды. Переворачиваем. Ждем еще 3-5 секунд. И потихонечку, плавненько разжимаем. Повторим так раза 2-3. Сжимаем. Ждем. Переворачиваем. Ждем. Разжимаем. И теперь начнем вот так. Это все время нормально нажимается. Тут хоп и дубеет и не нажимается. Он просто не срабатывает и стучит по нему. Еще раз. Значит так, вот сейчас как он рожался, больше его не переворачиваем, а устанавливаем в таком положении. Все, первый амортизатор поставили. Со вторым амортизатором производим все те же самые манипуляции.
ставим колеса. Все заменили, прокатились, попробовали. Все, стук пропал. Едет четко, ничего не бренькает. Сколько ездили на СТО, на одном СТО говорят, все идеально. Подвеска ничего, не где-то у тебя в салоне брянькает, там что-то какая-то пластмасска. Думаю, ладно, шляпа это все. На второе СТО приезжаем, там говорят сайлентблоки задней балки. Это получается 3600 сайлентблоки 2 штуки и плюс 2000 работа, 5200. Думаю, да, опять дороговато. Оказалось, всего лишь напросто делал все это было в амортизаторах задних. То есть никто даже не думал. Я их делал просто, ну, на ура решил поменять. Был в Абакане, купили мы еще, значит, такую вот штуку. Это комплект шумоизоляции для дверей. У меня на передних дверях, получается, динамики, они все что-то хрипят, пердят. Я думаю, что там просто порвались диффузоры, все это, мембраны эти. Вот заказал сейчас с Питера через Player.ru динамики. Как же они называются-то? Блин, а как они называются? Они называются, ураловские. Ураловские 165-ки мидбасы. Там вообще мощные, говорят. И вот как придут они, должны где-то через неделю прийти. Значит, буду вскрывать, смотреть и менять, то есть, динамики. И сразу же хочу вот сделать шумоизоляцию дверей. Здесь у нас в комплекте уже идет и вибропласт, и бипласт, уже валик прокаточный, даже акценты 8 КС есть. То есть полный комплект. Даже он нарисован, даже машина моя красненькая нарисовано, как что делать. То есть все. Так что следующее видео будем менять штатную акустику, точнее динамики в передних дверях Opel Astra H. Все, всем удачи.